Когда большинство людей думают о птицах, охотящихся на рыбу, они представляют орлов или пеликанов. Но природа создала охотников куда более странных и необычных. Некоторые из этих птиц способны нырять под воду с невероятной скоростью, другие бесшумно выслеживают добычу в темноте, а некоторые атакуют настолько точно и молниеносно, что рыба даже не успевает понять, что произошло. От ярких зимородков и загадочных ночных цапель до глубоководных морских птиц, выживающих в ледяных океанах. В этом видео вы увидите 15 странных рыбоядных птиц, о существовании которых вы, возможно, даже не подозревали. И поверьте, некоторые из этих охотников намного необычнее, чем кажутся на первый взгляд. Досмотрите до конца, чтобы увидеть самую загадочную птицу из всех. Зеленая кваква – небольшая и очень изобретательная болотная птица, обитающая в Северной и Центральной Америке. Чаще всего ее можно встретить возле болот, речных берегов и мангровых зарослей. Длина этой птицы составляет примерно от 41 до 46 сантиметров, размах крыльев около от 64 до 68 сантиметров, а вес приблизительно от 200 до 250 граммов. Ее внешний вид сразу привлекает внимание. Темное зеленовато-черное оперение на спине, каштаново-коричневая шея и небольшой хохолок делают птицу очень необычной. Ноги имеют желтовато-оранжевый оттенок, который становится ярче в брачный период. Зеленая кваква – настоящий мастер охоты. Она питается мелкой рыбой, земноводными, насекомыми и ракообразными. Но особенно удивительным ее делает способность использовать приманки. Крайне редкое поведение среди птиц. Кваква может бросать на поверхность воды веточки, перья или насекомых, чтобы привлечь рыбу ближе. Как только добыча подплывает, птица мгновенно наносит удар своим острым клювом. Иногда она выбирает другую тактику. Неподвижно стоит у воды, терпеливо ожидая идеального момента для атаки. Главная особенность зеленой кваквы – ее интеллект и способность приспосабливаться к окружающей среде. Использование приманок, скрытность и точность во время охоты демонстрируют удивительный уровень сообразительности, который редко встречается у птиц. Благодаря необычному поведению, яркой внешности и загадочному образу жизни, зеленая кваква считается одной из самых интересных болотных птиц в мире. Седлоклювый ебиру – крупная и невероятно эффектная болотная птица, обитающая в странах Африки к югу от Сахары. Она населяет болота, поймы рек и влажные равнины. Это один из самых высоких аистов в мире. Его рост достигает от 145 до 150 сантиметров, размах крыльев до 270 сантиметров, а вес составляет около от 5 до 7 килограммов. Птица обладает очень яркой внешностью, черно-белое блестящее оперение, алые ноги и длинный массивный клюв с красными, черными и желтыми оттенками. Именно желтое седло на клюве и дало этой птице ее название. Седлоклювый ебиру – опытный охотник, питающийся рыбой, земноводными, ракообразными и мелкими рептилиями. Во время охоты он медленно и осторожно передвигается по мелководью, внимательно высматривая добычу. Как только цель замечена, птица резко наносит удар своим длинным мощным клювом. Иногда ебиру подбрасывает или встряхивает добычу перед тем, как проглотить ее целиком. Его спокойные и точные движения делают его одним из самых эффективных хищников африканских болот. Главное, что делает седлоклювого яберу по-настоящему незабываемым – его величественный внешний вид и огромная роль в экосистеме африканских водно-болотных угодий. Благодаря яркому клюву, высоким ногам и внушительным размерам эта птица выглядит почти как существо из древнего мира. Седлоклювый яберу считается одним из самых красивых и узнаваемых обитателей африканской природы.
Двуххохлый баклан – универсальная водная птица, широко распространенная по всей Северной Америке. Его можно встретить на морских побережьях, озерах, реках и водохранилищах. Это птица среднего или крупного размера. Длина тела составляет примерно от 70 до 90 сантиметров. Размах крыльев от 120 до 135 сантиметров. А вес от 1,2 до 2,5 килограмма. Его темное оперение кажется почти черным, но при хорошем освещении может отливать зелеными или бронзовыми оттенками. В брачный период у взрослых птиц появляются два небольших хохолка из перьев на голове, благодаря которым вид получил свое название. Двуххохлый баклан – великолепный охотник на рыбу. Он ныряет под воду и использует сильные перепончатые лапы, чтобы быстро передвигаться в глубине. Иногда баклан погружается на глубину до 7 метров. Обнаружив рыбу, он стремительно преследует ее и хватает своим крючковатым клювом с желтым кончиком. Поднявшись на поверхность, баклан подбрасывает добычу в воздух и проглатывает ее головой вперед, чтобы избежать острых плавников и облегчить проглатывание. Основу его рациона составляет рыба, хотя иногда он также питается ракообразными и земноводными. Особенно интересным двуххохлого баклана делает его необычный полуводный образ жизни. В отличие от многих других водоплавающих птиц, его перья не полностью защищены от воды, поэтому после охоты баклан часто сидит с широко расправленными крыльями, высушивая оперение на солнце. Эта узнаваемая поза вместе с его выдающимися навыками ныряльщика делает двуххохлого баклана одним из самых необычных и эффективных рыбаков среди птиц. Обыкновенный зимородок, которого также называют речным зимородком, одна из самых ярких и красивых птиц Европы, Азии и Северной Африки. Он обитает возле рек, озер и ручьев с чистой пресной водой. Несмотря на небольшие размеры, эта птица выглядит по-настоящему впечатляюще. Длина ее тела составляет от 16 до 17 сантиметров. Размах крыльев от 24 до 26 сантиметров, а вес всего от 30 до 40 граммов. Оперение зимородка напоминает драгоценный камень. Спина и голова сияют металлическими сине-голубыми оттенками, а грудь и брюхо окрашены в ярко-оранжевый цвет. Белые участки на горле и шее делают его внешний вид еще более выразительным. Обыкновенный зимородок – специализированный охотник на рыбу, полагающийся на невероятно острое зрение и молниеносную реакцию. Обычно он сидит неподвижно на ветке или нависающей над водой растительности, внимательно наблюдая за происходящим под поверхностью воды. Как только птица замечает добычу, она стремительно бросается вниз, словно торпеда, прижимая крылья к телу для уменьшения сопротивления. С помощью длинного острого клюва зимородок точно хватает рыбу, после чего возвращается на ветку, чтобы проглотить ее головой вперед. Главное, что делает обыкновенного зимородка по-настоящему удивительным, это его яркая внешность и невероятная приспособленность к рыбной охоте. Его способность зависать над водой перед атакой и молниеносные движения создают почти сказочное впечатление, а характерный пронзительный крик, который слышен над реками и ручьями, вместе с его ролью индикатора чистых водоемов сделали зимородка настоящим символом красоты и гармонии дикой природы. Краснозобая гагара – изящная водоплавающая птица, распространенная по всему северному полушарию. Она гнездится в арктической тундре и на северных пресноводных озерах, а зимует вдоль морских побережий. Это самая маленькая представительница семейства гагар. Длина ее тела составляет примерно от 53 до 69 сантиметров. Размах крыльев от 91 до 120 сантиметров, а вес от 1 до 2,5 килограмма. В брачный период птицу легко узнать по яркому красному пятну на горле, серой голове и черно-белому узору на спине. Зимой ее окраска становится более спокойной, светло-серой и белой. Краснозобые гагары – великолепные охотники на рыбу. Основу их рациона составляют мелкая рыба, ракообразные и водные беспозвоночные.
Их способ охоты идеально приспособлен к жизни в воде. Благодаря обтекаемому телу и мощным ногам, расположенным далеко позади корпуса, гагара легко ныряет под воду и быстро движется в глубине сильными толчками лап. Под водой птицы используют острый клюв, чтобы точно хватать добычу, а иногда проглатывает рыбу прямо под водой, еще до всплытия на поверхность. Особенно удивительной краснозобую гагару делает ее выносливость и универсальность. В отличие от других гагар, она способна взлетать даже с небольших водоемов или прямо с суши, что дает ей большое преимущество во время миграции и гнездования. Ее протяжные тревожные крики, разносящиеся над северными озерами, давно стали символом дикой природы, одиночества и суровой красоты Арктики. Алуши – величественные морские птицы, обитающие вдоль побережья Атлантического, Тихого и Южного океанов. Они распространены в умеренных и субарктических регионах, где гнездятся огромными колониями на скалистых островах и прибрежных утесах. Это крупные птицы длиной около от 84 до 94 сантиметров, с размахом крыльев от 170 до 200 сантиметров и весом от 2,3 до 3,6 килограмма. Алуш легко узнать по белоснежному оперению, черным кончикам крыльев и золотисто-желтому оттенку на голове и шее в брачный период. Их длинные узкие крылья и обтекаемое тело идеально подходят для жизни над океаном. Алуши – настоящие мастера рыбной охоты. Основу их питания составляют сельдь, скумбрия, сардины и другая мелкая рыба. Способ их охоты выглядит по-настоящему захватывающе. Паря высоко над океаном, птицы внимательно высматривают косяки рыб своими острыми глазами. Как только цель обнаружена, алуша складывает крылья и стремительно падает вниз с высоты до 30 метров, врезаясь в воду на скорости свыше 100 км в час. Мощные мышцы шеи и специальные воздушные мешки под кожей смягчают удар, позволяя птице глубоко погружаться под воду и хватать добычу острым клювом. Иногда алуши продолжают преследовать рыбу даже под водой. Главное, что делает этих птиц по-настоящему невероятными, их непревзойденное мастерство ныряния и удивительно скоординированная охота. Часто олуши атакуют косяки рыб целыми группами, синхронно пикируя в океан и создавая впечатляющее зрелище точности и командной работы. Их способность выдерживать скоростные удары о воду, элегантный полет и эффектная внешность делают алуш одними из самых удивительных морских птиц на планете. Малая выпь – небольшая цапля, обитающая среди болот, тростниковых зарослей и водно-болотных угодий Европы, Африки, Азии и Австралии. Длина этой птицы составляет примерно от 33 до 38 сантиметров, размах крыльев от 49 до 58 сантиметров, а вес около от 60 до 150 граммов. Несмотря на скромные размеры, малая выпь отличается очень выразительной внешностью и скрытным образом жизни. У самцов черная макушка, спина и хвост, светло-желтое брюхо и рыжеватые крылья. Самки окрашены более скромно, в коричневатые тона с полосатым рисунком, который помогает им лучше маскироваться среди тростника. Малая выпь – тихий и осторожный охотник, питающийся мелкой рыбой, амфибиями, насекомыми и ракообразными. Ее способ охоты основан на терпении и точности. Птица неподвижно стоит среди камышей или у кромки воды, дожидаясь, пока добыча подойдет достаточно близко. В нужный момент выпь резко вытягивает длинную шею и молниеносно атакует острым клювом, точно хватая или пронзая жертву.
Умение незаметно передвигаться среди густой растительности и использовать окружающую среду как укрытие делает ее очень эффективным хищником. Главное, что делает малую выпь особенно удивительной, ее невероятная скрытность и способность приспосабливаться к сложным условиям. Несмотря на маленькие размеры, эта птица прекрасно выживает в густых болотных зарослях и часто остается совершенно незаметной благодаря отличной маскировке и спокойному поведению. Особенно необычно выглядит ее способность замирать в вертикальной позе, полностью сливаясь с тростником. Из-за этого малая выпь считается одной из самых загадочных и трудноуловимых птиц болотного мира. Ныряющие буревестники – небольшие морские птицы, обитающие в южном полушарии вдоль побережья Южной Америки, Новой Зеландии и субантарктических островов. Эти компактные птицы достигают длины около от 19 до 23 сантиметров, имеют размах крыльев от 30 до 40 сантиметров и весят примерно от 120 до 200 граммов. Их легко узнать по плотному торпедообразному телу, коротким крыльям и темно-серому или почти черному оперению сверху, которое контрастирует с белым брюхом. Небольшая округлая голова и короткий острый клюв придают птицам очень необычный вид. Ныряющие буревестники – быстрые и ловкие охотники. Основу их рациона составляют мелкая рыба, планктон и ракообразные. Во время охоты они погружаются под воду и используют крылья как ласты, двигаясь почти так же, как пингвины. Эти птицы способны нырять на глубину до 60 метров, стремительно преследуя добычу точными и контролируемыми движениями. Часто они кормятся группами, используя богатые источники пищи как у поверхности океана, так и на глубине. Острый взгляд и умение ориентироваться в подводных течениях делают их очень успешными морскими охотниками. Главное, что делает ныряющих буревестников по-настоящему удивительными – их идеальная приспособленность к подводной охоте. Обтекаемое тело и мощные мышцы крыльев позволяют им уверенно выживать в холодных и суровых водах Южного океана. Их пингвиний стиль плавания и способность эффективно нырять делают этих птиц одними из самых специализированных морских охотников среди всех птиц мира. Желтоголовая кваква – эффектная болотная птица, распространенная в Северной и Центральной и Южной Америке. Она обитает среди болот, мангровых зарослей и прибрежных водоемов от юго-востока США до тропических районов Южной Америки. Длина ее тела составляет примерно от 55 до 70 сантиметров, размах крыльев от 100 до 112 сантиметров, а вес около от 500 до 800 граммов. Птица отличается очень элегантной внешностью. Ее оперение сочетает темно-серые и черные оттенки, а яркая желтая полоса на голове и красные глаза делают ее особенно запоминающейся. Эта ночная цапля питается в основном ракообразными, особенно крабами, но также ловит рыбу, насекомых и мелких амфибий. Ее способ охоты сочетает скрытность и точность. В сумерках или ночью желтоголовая кваква медленно передвигается по мелководью, либо неподвижно стоит у воды, терпеливо ожидая добычу. Как только птица замечает рыбу или краба, она мгновенно наносит удар острым клювом. Иногда кваква с такой силой хватает крабов, что буквально раздавливает их панцирь перед тем, как проглотить добычу целиком. Главное, что выделяет желтоголовую квакву среди других цапель, ее необычная специализация на добыче животных с твердым панцирем. Такая пищевая адаптация встречается среди цапель довольно редко. В сочетании с ночным образом жизни и яркой внешностью это делает птицу одной из самых необычных и интересных обитательниц болотного мира. Ее способность одинаково успешно жить как в дикой природе, так и рядом с городами подчеркивает удивительную выносливость и приспособляемость этого вида.
Поганки – удивительные водоплавающие птицы, обитающие на пресноводных озерах, болотах и реках по всему миру. Разные виды встречаются в Северной и Южной Америке, Европе, Азии, Африке и Австралии. В зависимости от вида размеры поганок сильно различаются. Длина их тела может составлять от 23 до 75 сантиметров. Эти птицы известны своим обтекаемым телом, необычными лопастными пальцами вместо перепонок и красивым оперением с оттенками каштанового, белого, серого и черного цветов. В брачный период некоторые виды приобретают роскошные хохолки и воротники из перьев, что делает их внешний вид еще более необычным. Поганки – великолепные охотники на рыбу, использующие превосходные навыки плавания и ныряния. Во время охоты птица погружается под воду с помощью мощных ног, расположенных далеко позади тела, что обеспечивает ей высокую маневренность и точность движений. Острый клюв помогает ловить и удерживать скользкую добычу, а некоторые виды способны нырять на значительную глубину в поисках рыбы. Помимо рыбы, поганки также питаются водными насекомыми, ракообразными и мелкими амфибиями, что делает их очень универсальными хищниками. Главное, что делает поганок по-настоящему необычными, это их почти полная привязанность к водной среде. На суше эти птицы выглядят неуклюже из-за расположения ног, зато в воде им практически нет равных. Они проводят под водой больше времени, чем многие другие водоплавающие птицы. Их знаменитые брачные танцы прямо на поверхности воды и плавучие гнезда из водной растительности придают этим птицам почти сказочный образ. Удивительная приспособленность к жизни на воде и мастерство подводной охоты делают поганок настоящим чудом природы. Поясной зимородок – яркая и очень заметная птица Северной Америки, обитающая возле рек, озер и морских побережий. Длина этой птицы составляет примерно от 28 до 35 сантиметров, размах крыльев от 48 до 58 сантиметров, а вес около от 110 до 160 граммов. Этот зимородок легко узнаваем благодаря своему выразительному внешнему виду – синевато-серая голова и спина, белое брюхо и характерная синяя полоска на груди делают его особенно эффектным. Самки отличаются необычной особенностью. У них есть дополнительная рыжеватая полоса на брюхе, поэтому они выглядят ярче самцов, что встречается среди птиц довольно редко. Поясной зимородок – специализированный охотник на водную добычу. Основу его питания составляет рыба, хотя он также ловит ракообразных, насекомых и амфибий. Его способ охоты сочетает скорость и точность. Обычно птица сидит на ветке или зависает над водой, внимательно высматривая добычу. Как только зимородок замечает рыбу, он стремительно бросается вниз головой в воду и хватает жертву длинным острым клювом. Затем птица возвращается на ветку и ударяет рыбу о поверхность, чтобы оглушить ее перед тем, как проглотить целиком. Главное, что делает поясного зимородка особенно удивительным, это его громкий трещащий крик, разносящийся над водоемами, и невероятно точная техника охоты. Его способность зависать над водой почти как вертолет и яркое оперение делают эту птицу очень харизматичной и легко узнаваемой. А необычная особенность, при которой самки ярче самцов, превращает поясного зимородка в одно из самых необычных созданий в мире птиц. Ходулочник – элегантная болотная птица, распространенная на болотах, мелководьях и водно-болотных угодьях Европы, Азии, Африки и Австралии. Длина ее тела составляет примерно от 33 до 36 сантиметров, размах крыльев от 67 до 83 сантиметров, а вес около от 150 до 200 граммов. Эту птицу легко узнать по чрезвычайно длинным, тонким красным ногам, черным крыльям и белому телу, благодаря которым она выглядит очень изящно и необычно. Ходулочник питается водными животными и использует острое зрение и ловкость для охоты на мелководье. Основу его рациона составляют насекомые, ракообразные и небольшая рыба. Во время охоты птица либо неподвижно стоит в воде, либо медленно передвигается по мелководью, внимательно высматривая добычу.
Как только рядом появляется маленькая рыба, ходулочник быстро наносит удар длинным острым клювом. На более глубокой воде птица может водить клювом из стороны в сторону или даже погружать голову под воду, чтобы поймать добычу. Сочетание терпения и точности делает ее очень эффективным охотником. Главное, что выделяет ходулочника среди других болотных птиц, его необычайно хрупкое и почти нереальное телосложение. Длинные ноги позволяют ему заходить в более глубокую воду, чем большинству других куликов, а его движения выглядят особенно легкими и грациозными. Способный жить в самых разных водно-болотных экосистемах по всему миру и запоминающаяся внешность делают ходулочника одним из самых удивительных созданий природы. Обыкновенная кваква – широко распространенная болотная птица, встречающаяся почти на всех континентах, кроме Австралии и Антарктиды. Она обитает на болотах, в мангровых зарослях и других влажных местах. Длина этой цапли составляет примерно от 58 до 65 сантиметров, размах крыльев от 100 до 112 сантиметров, а вес около от 800 до 1000 граммов. Птицу легко узнать по ее необычной окраске. Черная макушка и спина резко контрастируют со светло-серыми крыльями и белым брюхом. Красные глаза и желтые ноги делают ее внешний вид особенно выразительным, особенно в брачный период. Как следует из названия, обыкновенная кваква ведет преимущественно ночной образ жизни. Она питается рыбой, ракообразными, амфибиями и мелкими млекопитающими. Ее способ охоты основан на терпении и скрытности. Стоя неподвижно на мелководье, часто в полной темноте, птица ждет, пока добыча подплывет достаточно близко. В нужный момент кваква стремительно бросается вперед и хватает жертву крепким острым клювом с поразительной скоростью и точностью. Такая скрытная тактика делает ее очень эффективным ночным хищником. Главное, что делает обыкновенную квакву особенно необычной, ее ночной образ жизни и высокая приспособляемость. В то время как большинство цапель охотятся днем, эта птица использует спокойствие ночи и отсутствие конкуренции для успешной охоты. Способность выживать в самых разных условиях и загадочная активность после захода солнца сделали квакву одной из самых таинственных и интересных птиц болотного мира. Пингвины – культовая группа нелетающих морских птиц, обитающих почти исключительно в южном полушарии. Разные виды встречаются от ледяных просторов Антарктиды до умеренных побережий Южной Америки, Африки и Океании. Размеры пингвинов сильно различаются в зависимости от вида. Императорский пингвин достигает около 115 сантиметров в высоту и может весить до 40 килограммов, тогда как малый голубой пингвин вырастает всего от 30 до 40 сантиметров и весит примерно 1 килограмм. Их характерное черно-белое оперение, напоминающее смокинг, служит своеобразной маскировкой. Темная спина помогает сливаться с глубиной, а светлое брюхо — с освещенной поверхностью воды. Пингвины — превосходные охотники, питающиеся рыбой, кальмарами и крилем. Их способ охоты идеально приспособлен к жизни в океане. Используя крылья, превратившиеся в мощные ласты, пингвины способны развивать под водой скорость до 15 км в час. Некоторые виды ныряют на глубину более 500 метров в поисках добычи и могут задерживать дыхание почти на 20 минут. Обнаружив цель, пингвин стремительно преследует ее благодаря обтекаемому телу и быстрым движениям, а острый загнутый клюв помогает надежно удерживать добычу. Главное, что делает пингвинов по-настоящему удивительными – их невероятная приспособленность к жизни в воде и необычное поведение. От мастерского ныряния до способности выживать в суровых условиях антарктической зимы, эти птицы стали символом выносливости и природной изобретательности. Их социальные привычки, включая плотные группы для сохранения тепла и синхронное плавание, делают пингвинов одними из самых любимых и узнаваемых птиц в мире.
Чайки – хорошо знакомые прибрежные птицы, распространенные практически по всему миру. Они обитают на морских побережьях, пляжах и даже в крупных городах. В зависимости от вида, чайки могут иметь длину от 28 до 79 сантиметров, размах крыльев от 75 до 170 сантиметров и вес от 120 граммов до 2 килограммов. Обычно у них белое тело, серые или черные крылья и характерные отметины на клюве, например, красные или черные пятна. Цвет лапы клюва у разных видов отличается, что делает внешний вид чаек очень разнообразным. Чайки – всеядные и крайне приспособляемые птицы. Они питаются рыбой, ракообразными насекомыми и пищевыми остатками, связанными с деятельностью человека. Для ловли рыбы чайки используют разные методы охоты. Некоторые виды пикируют с воздуха и хватают добычу прямо под поверхностью воды. Другие медленно скользят по воде или собирают мелкую рыбу и планктон с поверхности. Чайки также известны своей дерзостью и часто отбирают пищу у других птиц или даже у людей. Особенно удивительными чаек делает их интеллект и способность адаптироваться почти к любым условиям. Они используют хитрые приемы, например, бросают моллюсков на камни, чтобы расколоть раковины. Эти птицы одинаково успешно живут как на удаленных островах, так и в шумных мегаполисах. Сложная система криков и крепкие социальные связи еще больше подчеркивают их уникальность, делая чаек одними из самых выносливых и находчивых птиц на планете. После знакомства с этими странными рыбоядными птицами становится ясно, что природа способна создавать существ куда более необычных и непредсказуемых, чем любая фантастика. Лично меня больше всего поразили олуши. Наблюдать за тем, как они врезаются в океан словно живые стрелы, можно бесконечно. Но бесшумная охота ночных цапель тоже выглядела невероятно впечатляюще. А какая птица из сегодняшнего видео показалась вам самой странной или самой удивительной? Напишите об этом в комментариях, и если вам понравилось открывать для себя скрытых охотников мира природы, обязательно подпишитесь на канал, чтобы не пропустить следующее путешествие в дикую природу.